Друзья, всем здорово! Благодарю вас за активность. Ожидаемая вами тема про Mesh, и в частности Mesh на OpenWrt. Давайте начнем с истории, общей теории, чтобы было вообще понимание, что такое Mesh. Вообще концепция Mesh-сетей или ячеистых изначально пришла, как это часто бывает, из военных разработок и систем промышленной автоматизации конца 90-х, начала 2000-х. Зачем же это было нужно? В условиях боя или на огромном заводе нельзя было полагаться на одну центральную вышку. Если один узел уничтожен или вышел из строя, сеть должна была сама перестроиться и найти новый маршрут для данных. В потребительский сегмент это проникало долго. Ключевой стандарт 802.11s, который используется в OpenWrt, был официально ратифицирован только в 2011 году. До этого каждый производитель городил свои проприетарные решения, которые не дружили друг с другом. В OpenWrt реализация Mesh через 802.11s позволяет объединять в одну сеть роутеры разных брендов. Это ключевое отличие, потому что вы знаете, что если вы купите TP-Link дека, например, они будут дружить друг с другом, но уже не подружатся с Asus, да, или с Xiaomi. Здесь вы можете объединить роутеры разных брендов, их будет объединять общая прошивка, например, OpenWrt 24 или 25. И в рамках этой всей системы они будут прекрасно взаимодействовать как родные. Поэтому погнали! Вот наши сегодняшние герои для построения нашей небольшой Mesh-сети из двух узлов. Главным контроллером будет выступать Asus AX59U. Это мой домашний роутер, Filogic 830 процессор, 512 оперативки. И вторичным узлом, который у нас будет работать в режиме моста, выступает народный Netis NX31, Filogic 820, 256 оперативки. Погнали! Для начала подготовим наш главный роутер. В нашем случае Asus AX59U, который будет выступать контроллером нашей небольшой Mesh-сети. Что нужно сделать? По сути, на главном роутере настройка минимальная, но я рекомендую вам сделать сразу такой неочевидный шаг, как отключить IPv6. Гики скажут, зачем ты урезаешь функционал роутера, это классный протокол. Объясняю. Для Mesh мы таким образом убираем лишний служебный трафик и конфликты шлюзов. Сеть становится более прозрачной. Для системы забываем про лаги апдейта. То есть вы знаете, что бывает у вас проблемы с обновлением пакетов. Часто этому причиной становится то, что роутер стучится по IPv6 для обновления. Для подкопа, который у нас здесь будет тоже использоваться, мы исключаем утечки трафика мимо туннеля. То есть весь ваш трафик гарантированно идет через настроенные правила, без шанса вылететь через провайдерский IPv6. Делается это командами через UC, которые просто закидываются в SSH. Заходим по SSH на ваш роутер. Я использую MobaXterm. И берем из файлика команды для отключения IPv6. Каждая команда прокомментирована, поэтому просто выделяем и вставляем. На некоторые команды у меня ругнулся, потому что у меня уже IPv6 был отключен, соответственно, этот сервис у меня отсутствовал. Я показал для вас. Для полноценного Mesh со всеми фишками, которые позволят переключаться в менеджере пакетов, нам нужно заменить ваш VPAD Basic, который у вас стоит по умолчанию. Вот этот пакет. Он у вас будет установлен, нужно будет его удалить. В разделе Installed удалить. И найти здесь после этого VPAD OpenSSL. Эти действия лучше делать на кабеле, чтобы в момент смены пакета для Wi-Fi вы не потеряли связь. Устанавливаете VPAD OpenSSL и перезагружаете ваш маршрутизатор. Мы заходим в раздел Wireless и видим здесь две сети. Я рекомендую всегда называть их по-разному, чтобы не было скачков между диапазонами. Открываем сеть 2.4 и открываем раздел VLAN Roaming. По умолчанию у вас тут нет галочки, так же как у меня сейчас. Включаем ее. Смотрите, здесь нам нужно заполнить Mobility Domain. Я рекомендую делать отдельный Mobility Domain на 2.4 и отдельный на 5, чтобы у вас опять же не было этих скачков между диапазонами. Например, ваши старые устройства переключаются между сетью 2.4, ваши новые только между пятеркой. Вот, поэтому для 2.4 мы, допустим, зададим Mobility Domain, там, запомним там 4 единицы, включаем 802.11k. Эта функция, она позволяет отправлять маячки, да, то есть клиентам говорить, собственно, о точках, которые находятся рядом. И второй момент, что здесь нужно включить, это BSS Transition.
Это отличная функция, которая позволяет как раз-таки избежать вот этих проблем, которые я обозначал выше. BSS Transition помогает переводить заливших клиентов на более близкие и актуальные точки. Также замечу, что важно, чтобы country-код был одинаковый, да, чтобы тоже у вас там не было скачков. Каналы, естественно, да, одинаковые. Мы пока сейчас делаем проводной вариант Mesh. То есть, когда у вас роутеры соединены по кабелю, и при этом Wi-Fi у них производит это Mesh переключение. Аналогично у пятерки. Здесь все то же самое. Здесь выбираем Fast Transition. Пишем Mobility Domain. У нас там было единички, здесь сделаем двоечки. Это у нас будет для пятерки. Переключение между сетями 5 ГГц. Итак, друзья, мы перешли на интерфейс нашего вторичного роутера. В нашем случае Netis NX31. Сначала нам нужно установить сюда пакет VPAD OpenSSL. Поэтому нам нужно, чтобы он получил интернет от главного и не конфликтовал. Поэтому временно ему меняем IP-адрес. Собственно, в интерфейсе LAN нажимаем Edit, выбираем здесь не 1.1, а делаем 2.1. Нажимаем Save. И Save and Apply. Также давайте сразу и на нем отключим IPv6. И на уровне LAN, и на уровне WAN. Для этого зайдем на него через SSH. А теперь нам нужно зайти в раздел Software и обновить список пакетов. Здесь, собственно, ищем VPAD Basic. Сейчас мы посмотрим, какой у вас установлен. Вот, VPAD Basic MBDTLS. Вот. Его нам нужно удалить. Здесь можно снять галочку, просто удаляем основной пакет. Все у нас удален. И ставим VPAD OpenSSL. Далее, пока мы на кабельном подключении, давайте произведем необходимые настройки сети и сделаем наш вторичный роутер в режиме моста, чтобы все IP-адреса ваши клиенты получали от главного роутера, а ваш вторичный роутер работал прозрачно. Что нам для этого необходимо? Нам нужно зайти в раздел LAN, нажать тут Edit, назначить ему адрес уже из-под сети главного роутера, например, 1.2. Gateway мы указываем главный роутер 1.1. Далее переходим в Advanced Settings. Здесь указываем Custom DNS Service. И тут, собственно, все пишем в LAN. Почему не в WAN? Потому что у нас после приходящий кабель будет от главного подключаться в LAN вторичного. Такой как бы режим моста. Важный момент. Сейчас кабель от вышестоящего роутера идет в гнездо WAN на вторичном, то есть на вот этом роутере, в котором мы сейчас находимся. Соответственно, когда мы произведем эти действия, то у нас весь ориентир будет на LAN. Работать не будет. То есть роутер уже не будет выдавать сейчас IP-адреса, он будет зависеть от главного. Просто переткнуть кабель на вторичный роутер в LAN, нажимаем Save and Apply. Apply Unchecked. Так, переключили приходящий порт в гнездо LAN и попали, собственно, на этот роутер в интерфейс уже по адресу 192.168.1.2. Также на вторичном роутере я рекомендую вообще загасить сервис Firewall. Он нам тоже здесь не нужен. Переходим в Startup. Находим Firewall. И Disable. Все. Теперь переходим в наш раздел Wireless. Посмотрим, появились ли у нас дополнительные параметры. Да, они у нас появились. Точка у нас для 2.4. Как мы помним, у нас там назывался SuperNet. И пароль. Включаем LAN Roaming. Mobility Domain у нас для 2.4 там был 4 единицы. Его и вводим. Включаем наши известные функции для улучшения Mesh, Key и BSS Transition. Нажимаем «Сохранить». Также аналогичные действия для точки 5 ГГц. Включаем наши функции. Mobility Domain у нас тут 4 двойки. 2.11К. И BSS Transition. Сохранить. Сохранить, применить.
И мы видим, что сейчас к этому роутеру уже как к узлу Mesh произошло подключение некоторого устройства. Давайте теперь раскрутим этот вариант до беспроводного Mesh. Соответственно, переходим на главный роутер. Для беспроводного варианта Mesh 802.11s нам нужно к нашей уже действующей схеме проводного Mesh добавить Mesh Point. Это так называемая точка на каждом из узлов Mesh, через которую они будут связываться друг с другом по Wi-Fi. Поэтому, если мы хотим на максимальной скорости, создаем этот Mesh Point для адаптера 5 ГГц. Нажимаем Add. Здесь выбираем не Access Point, а 802.11s. Здесь выбираем Network, соответственно, мы делаем это для LAN, чтобы у вас это внутри было все LAN. Придумываем некое Mesh ID, например, My Home Mesh. Wireless Security. Здесь необходимо поставить WPA3 SAE и вводим ключ. Просто нажимаем Save. Теперь переходим на вторичный роутер и добавляем Mesh Point также на нем, с таким же названием и паролем. Нажимаем Add. Выбираем здесь тип 802.11s. Регион можно как на главном поставить RU. Здесь пишем Mesh ID My Home Mesh. Выбираем зону LAN. Wireless Security. Делаем WPA3 SAE. И вводим пароль, аналогичный Mesh Point на вышестоящем роутере. LAN роуминг для Mesh Point нам не нужен, поэтому мы ничего здесь не включаем, только вот это делаем. Сохранить. И сейчас, если мы все правильно сделали, у нас должны наши Mesh Point соединиться друг с другом. Да, мы видим, что соединение установлено, то есть он соединился с главным. Прекрасный уровень сигнала, потому что они находятся очень близко. Таким образом, сейчас у вас можно отключать проводное соединение между роутерами, расположить их в разных углах там, квартиры, и они будут друг с другом взаимодействовать. И клиенты, которые гуляют у вас, да, по квартире, сами там телефоны, планшеты, ноутбуки, они будут плавно переходить между этими узлами Mesh-сети и получать интернет. Итак, мы рассмотрели два способа настройки Mesh: проводного и беспроводного на роутерах с OpenVRT. Всем счастливо, подписывайтесь на канал Link of Freedom, ставьте лайки, задавайте вопросы, если кто что не понял в комментариях. Я и другие подписчики обязательно вам поможем. Всем мир!